Наши домашние животные постоянно выдают какие-нибудь приколюхи, и иногда это удается снять на видео. Сегодня я собрал для вас 5-ю часть с подборкой самых забавных моментов, которые вы еще не видели. Не будем тянуть кота за приколы, давайте начинать. Приятного просмотра. Для тех, кто не знает, это Соня, а это Марти. И Марти влюблен в Соню. Он постоянно пытается покорить ее сердце, но раньше он вел себя совсем не так, как надо, за что регулярно получал от Сони по щам. Это видео было снято еще несколько лет назад, и все это время ждало своего часа. На нем Мартюха настырно пытается добиться внимания Сони, но ей такое совсем не нравится, поэтому она быстро ставит рыжего кавалера на место. Соня, вот чего ты такая недотрога? Я к тебе и так, и сяк, а ты? Давай обниматься. Грабли убрал свои от меня. Да я просто обнять тебя хочу. Обнимашки, ну. Убери грабли свои, я сказала. Я тебя сейчас на лопатки положу. 20 лет борьбой занималась. Угу. Еще скажи, что у тебя черный пояс. У меня не только пояс черный, я вся черная. Так что лучше не трогай меня, и никто не пострадает. А вот и трону, и что будет? Я тебя предупреждала. Ты чего меня швыряешь? Да еще и на глазах у подписчиков. Ты думал, я с тобой шутки шучу? Сказала же, не трогай меня. Да я же просто обнимашки хотел. Ты меня ударил. Я легонько. Так и я тебя легонько на лопатки уложила. И вообще ты сам напросился. Но спустя некоторое время он снова продолжил свои наглые подкаты, несмотря на то, что с нашей Соней такие методы не работают. Марти всеми силами пытается обратить на себя ее внимание, мечтает, чтобы она наконец-то с ним поиграла. Но наглостью нашу серьезную даму не возьмешь, и Мартюхе еще не раз придется получить по щам, прежде чем он это поймет. Мадам, разрешите пройти? Я сейчас по тебе пройдусь, асфальтоукладчиком. На этом видео Соня спокойно мылась на диване и готовилась ко сну, но Марти опять стал ее задевать. Прячась за подушками, он размахивал своими лапами, чем, конечно же, снова спровоцировал конфликт вместо дружелюбных игр. А на этом видео Мартиросян даже скинул Соню с кровати. Однажды рыжий кавалер пришел к Соне на кровать и стал с ней заигрывать. Соня готовилась ко сну и не планировала сейчас никакие игры с Мартюхой. Я услышал шорохи и решил поставить скрытую камеру, чтобы потом посмотреть, что же там между ними происходит. Тютюха сначала делал вид, что просто прилег полежать, но потом стал нагло приставать к Соне. Ну давай играть! Ну давай играть! Отстань от меня. Ну давай, ну давай, ну давай! Марти, я тебе сейчас по усам настучу. Ты чё дерешься? Просто оставь меня в покое. Бу? Чё дергаешься? Ничего я не дергаюсь. Марти, отстань по-хорошему. Нет. Вот сколько раз повторять тебе? Отстань, не трогай меня. Я хочу полежать. Не лезь. Предупреждаю, настучу. Предупреждаю, настучала. Предупреждаю, еще настучу сейчас. Эй! Ой, прости, Соня. Ну, холера рыжая, Прости. я тебе устрою. Ой, устрою тебе. Прости. Ты сама упала. Давай лапку, давай помогу. Не надо мне твои копыта корявые. Просто оставь меня в покое, пока я Сашу не позвала. Ой, ну и ладно. Тоже мне пижама деловая. Но уже совсем скоро Рыжка устраивает новое представление в попытках задеть Соню. И вместо успехов снова чуть не отхватывает от Сони по щам. Пу-пу-пу. Ах, какая женщина. Мне б такую. Тебе такая не светит. Еще посмотрим. Посмотрим. Пу-пу-пу. Вижу тень наискосок. Рыжий берег с полоской ила. Я готов целовать песок, в который ты ходила. Ну что за балабесина мне досталась? Не ври, я нравлюсь тебе. Ты мне сказочник. Оп, добрый вечер, мадам. Меня ждете? Тебе в какое ухо крикнуть, чтобы ты отвалил? Чё злая такая? Может, Не обнимемся? буду я с тобой обниматься. Я так хочу.
Чтобы лето не кончалось, чтобы Соня улыбалась и со мной обнималась. Я так хочу. За что мне эти мучения? Мадам, вы уже уходите? Я вас провожу. Проведи себя обратно в Оршу. Орша в прошлом. Теперь мой дом рядом с вами, милая. Марти живет с нами уже 3 года. Когда-то он приехал к нам из Орши. Он был грустным котиком и начинал здесь совершенно новую жизнь. Сначала Соня шипела на нового жильца и совсем не была ему рада, но постепенно привыкла. Правда, есть одна проблема. Соня из тех кошек, которые больше любят людей, чем других животных. Она очень любит меня и Катю, а вот остальные питомцы ее интересуют куда меньше. Но Мартюху это совершенно не останавливало. Он месяц за месяцем пытался добиться ее внимания. И знаете, спустя годы наблюдений, мне кажется, что кое-чего он все-таки добился. Но обо всем по порядку. Кстати, а вы знали, что Мартюха очень умный котик? Эти истории вообще никто раньше не видел. Они несколько лет лежали в архиве и все это время ждали именно этого выпуска. Вот, например, Марти умеет давать лапку. Дай лапу. Дай лапу. Ну, Марти, дай лапу. Дай лапу. Молодец, солнышко, на. Дай лапку. Ну дай лапку. Ну дай лапку. Молодец, зайка. Умничка. Дай лапку. Молодец. Ты мое солнышко. На тебе я эту вкуснёсечку. Вкуснёсечку. Я сначала думал, что он сам однажды начал это делать, но потом решил полистать переписку с его прошлой хозяйкой и неожиданно нашел старое видео. На нем совсем еще маленький Марти уже умеет давать лапку за вкусняшку. Получается, этой команде его научили еще в прошлой семье. И уже тогда было понятно, что парень очень сообразительный. Но самое печальное, что Соню эти способности вообще не впечатляют. Ой, тоже мне гуманитарий рыжий. А еще наш главный герой очень разговорчивый котик. Спроси у него что-нибудь и обязательно получишь ответ. Если ты хороший котик, скажи мяу. Марти, если ты хороший котик, скажи мяу. Мяу. Скажи мяу. Что? Что, мой зайчик? Ну что? Мяу. Но разговорчивость далеко не самая удивительная его способность. Каким-то невероятным образом Мартини чувствует наше расписание. Стоит нам лечь спать, он сразу же укладывается рядом и спит до самого утра. За все время он ни разу не разбудил нас ночью, и это поражает. Но есть еще одна привычка, которая каждый раз вызывает у нас улыбку. Знаете, как Марти просит, чтобы с ним поиграли? Он берет в зубы удочку с мышкой и тащит ее через всю квартиру прямо к нам. Подходит, кладет игрушку возле меня и Кати и будто говорит: ну все, я принес, давай играть. Казалось бы, играй сам. На конце же мышка, с такими игрушками ты постоянно носишься. Но нет, ему обязательно нужен напарник. И ведь понимает же своим рыжим скворечником, что сначала нужно принести игрушку человеку, и только тогда начнется игра. Кстати, раз уж заговорили про игры, есть у Марти еще одна страсть. Он просто обожает ловить солнечных зайчиков от моих часов. Стоит мне прийти домой и начать переодеваться, он уже тут как тут. А вот это вообще одна из самых больших загадок. Если Марти сказать «дай лобик», он реально подставляет лоб, чтобы его поцеловали. Дашь лобик? Дай лобик. Ну еще дай лобик. Ну еще дай лобик. Ну дай лобик. Ну дай лобик. Мартюшка, дай лобик. До сих пор не понимаю, как он вообще осознает, что такое лобик. Почему подставляет именно его? Очень странная и невероятно милая особенность. Похоже, Мартюха и правда довольно умный котик. А вот так Тютюха просит, чтобы его погладили. Мы с Катей называем это «просит обнимашки». Он подходит, садится рядом и аккуратно начинает трогать нас лапкой, словно говорит: ну погладь меня.
Сначала мы думали, что он просит еду, ведь он привык давать лапку и за это что-то получать. Но потом заметили одну интересную вещь. Делает он это даже после того, как только что поел. И более того, миски у наших животных почти всегда полные. То есть захотел, пошел, поел. Значит, просит он совсем не еду. Мы стали наблюдать дальше, и оказалось, что чаще всего Марти приходит за своими обнимашками именно перед сном. Неважно, дневным или ночным. Будто ему обязательно нужно, чтобы его хорошенько погладили, нацеловали в лобик и ласково пожалели. И только после этого он спокойно идет спать. Но самое интересное, что Тютюха точно так же просит обнимашки у Сони. Вот, посмотрите, как он подходит и трогает ее лапкой. Но Соня, естественно, не понимает его просьбу и, как обычно, разносит ему духовку. Классика. Но эти Мартюшкины обнимашки — это еще цветочки. Марти изучен всего на 4%, но кое-что мы поняли точно. У него есть любимая игра — охота на человеческие ноги. Стоит кому-то спокойно пройти мимо, как у Марти включается режим настоящего хищника. Он может несколько минут сидеть в засаде за углом или каким-нибудь предметом, а потом внезапно вылететь прямо на ноги. Иногда он даже слегка покусывает, но без злости и без боли. Таким образом, Тютюрин лишь проявляет эмоции. А еще никто не знает, когда Марти снова устроит свою засаду, поэтому всегда нужно быть наготове. Пацану нужна помощь, иначе вырастет гангстер. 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 Мы с Катей между собой называем это хапчая. Хапчая за ноги, типа хватает за ноги. Мне стало интересно, и я решил погуглить, есть ли вообще такое слово. Вроде похоже на белорусское, но нет. И Google ответил, что это корейское блюдо из стеклянной лапши. Не знаю, что там хапчают в Корее, а наше рыжее блюдо, хапчая наши ноги при любом удобном случае. И вы представляете, похоже, насмотревшись на эти игры с Тютюхой, Соня тоже начала хапчать нас за ноги. Вот это нежданчик был, конечно. Вообще-то это мой прикол. Кто там посмеет? А, все, вопросов нет. Пожалуйста, на здоровье, хапчай. Одобрено. Пакет надо? Марти у нас изо всех сил строит из себя бесстрашного мачо. Но на самом деле тот еще трусишка. Вы ни за что не угадаете, какое самое обычное бытовое действие пугает Мартюху до безумия. Но прежде чем я раскрою этот секрет, друзья, у меня на днях будет день рождения. И как всегда, лучший подарок от вас — это лайк и подписка на канал. Давайте наставим очень много лайков и сделаем очень много подписок на канал. И это будет для меня настоящий праздник. Мартюху пугает самое обычное бытовое действие, которое каждый из нас делает по несколько раз в день. И это открытие бутылки. Серьезно, просто открываешь бутылку и все, Марти исчез. Почему он так реагирует, мы до сих пор не понимаем. Есть версия, что его пугает именно звук открытия. Этот резкий пшик, который может напоминать ему шипение какого-то животного. Казалось бы, грозный кот, охотник на ноги, гангстер, а проигрывает обычной бутылочке. А если нам звонят в дверь, Марти летит под диван со скоростью истребителя и потом очень долго боится оттуда вылезать. Вот Соня в этом плане гораздо смелее. Однажды Соня увидела человека у нас за окном. Это был промышленный альпинист. И пока Мартюха сидел под диваном и сушил свои ляжки, Соня наоборот пошла разбираться. А вдруг это воры? Кто его знает? Пш! Молодой человек, а можно, пожалуйста, не ломать мое окно своими ножками? Мне потом все это мыть после вас. Имейте совесть. А ведерком можно не махать? И лучше бы окно мне помыли. Ни совести, ни пользы. Не, ну я неясно выражаюсь. Куда полез? Сынок, думаешь, я тебя там не достану? Ты погляди, какие кони зеленые нацепил. Самый модный типа. Ты меня слышишь там? Ау! Что ты там висишь вообще? Пахнет стройматериалами. Ты мой дом чинишь. А я думала, у кого-то муж внезапно с работы вернулся. Не, ну ты смотри там, чтоб качественно все сделал. Понял? Ладно, бывай, у меня дела. Приду проверю. Понял меня?
Может, ему корм отсыпать? Голодный там поди висит. Обойдется. Вот еще, корм ему мой. На следующее утро Соня увидела такого же альпиниста уже с другой стороны квартиры. Опять висит. Ну вам тут что, медом намазано? Сань, может, это Человек-паук? Не, ну, за смелость точно респект. Я бы не рискнула залезть на такую высотень. Она тщательно наблюдала за качеством работы и за безопасностью нашего жилья, чтобы, не дай бог, он корм не стырил из мисок. Не зря же Соня родилась в год собаки, а Тютюха, походу, родился в год суетливого суриката. А вот кого Мартюха не боится, так это всяких комариков и мух, которым не посчастливилось каким-то образом оказаться в нашей квартире. Один такой наглец даже пытался прокусить мой броненоготь, но потом додумался обойти преграду. Мартюхе такие враги очень не нравятся, и он начинает свою охоту. Если Марти заметит муху, он перевернет всю квартиру вверх дном, и вообще его жизнь уже никогда не станет прежней, пока он не поймает эту бедолагу. А если не получается поймать, охотник Марти начинает стрекотать, как заевший электроподжиг на плите. Порой мы с Катей сами ловили несчастную с помощью мягкой тряпки и отпускали на волю, чтобы и квартиру сохранить от этого рыжего урагана, да и нам ничуть не станет легче, если Марти ее пришлепнет. Пусть летит себе на свободу бедолага. Соня, кстати, тоже любит погонять всякую мелочь. Сидит на подоконнике и выжидает беднягу. Это я смотрю через окошко микроволновки, как разогревается моя сосиска. Но однажды к нам залетела вот такая гигантская дурында. И тут рыжего гангстера словно и не было никогда в этом доме. Испарился, как только услышал жужжащий звук мощных крыльев. Ох уж этот охотник рыжий. Но самый главный охотник нашего дома — это не Соня и даже не Марти. Главный охотник — это огромный паучара, который живет снаружи за нашим окном. Спокойно, не бойтесь, он за прочной сеткой. Малыш плетет паутину, ремонтирует ее после каждого ветреного дождика и ловит всех бедолаг, которые пытаются попасть в наш дом. Такой вот у нас безымянный помощник. У него даже имеется какой-то особенный рисунок на спинке, будто свой собственный значок полицейского. И как же все-таки удивительна природа вокруг. Наши котики очень пугливые, и вот еще одна забавная история. Однажды я расставил по квартире скрытые камеры, чтобы заснять их побегушки, и решил в зале поднять ролл-шторы, чтобы камерам было светлее. И вдруг одна штора срывается и громко падает на подоконник. Коты, естественно, драпанули на всех скоростях, но Соня будто моментально вспомнила обо мне. Сань, Санечка, ты в порядке? Ты не ударился? Да, Сань, ты в порядке? Покажись, нормально все. Ага, ясно, ну я пошел. Ну и чего ты драпанул, как стеклишка последняя? Ничего я не драпанул. Ты сама бежала быстрее сквозняка. Я вернулась потом, а ты ей хвост свой поджал. Ничего я не поджал. Ладно, Сань, ты не думай ничего такого. Я тебя не бросил. Я просто за подмогой побежал, вот. А как Мартюха однажды рассмешил меня. Это видео тоже несколько лет ждало именно этого выпуска. Снимал я на видео, как Марти и Соня просто отдыхают на кровати. Вдруг Тютюха увидел что-то подозрительное за окном и пошел изучать обстановку. Кстати, обратите внимание, как Соня лежала неподвижно, а потом внезапно захотела его задеть лапами. Тоже ведь заигрывает ведьма. Короче, Тютюха запрыгнул на подоконник, но что-то его напугало за окном. Они такие чумные, когда ничего не понимают. Эти двое постоянно друг друга гоняют, постоянно заигрывают и проявляют всякие знаки внимания. Если в рандомный момент посмотреть в сторону коридора, то наверняка вы увидите вот это. Но так было не всегда. И сейчас я расскажу удивительные истории, как Мартюшка всячески добивался нашу Сонечку. Когда Марти переехал к нам, ему с первого взгляда понравилась Соня, и пацан, мягко говоря, потерял голову. Влюбился, одним словом. Ну а как тут не влюбиться? Посмотрите, какая Соня красотка. Тютюрин буквально ходил за ней по пятам. А когда она его замечала, делал вид, будто он здесь совершенно по другим делам.
Марти готов часами не сводить с нее глаз, просто лежать рядом и смотреть, как она спит. А Соне это, кажется, только в радость. Она то и дело кокетливо строила ему глазки, будто бы совсем случайно. А на этом видео Марти тоскливо смотрит в ее сторону. А когда Соня его заметила, влюбленный котик грустно отвернулся, будто вообще смотрел не на нее. А еще первое время Марти везде преследовал Соню, даже когда Соня ходила в туалет. Хотя скорее он ее сопровождал как охранник, охранял одним словом. А Соня будто и не против личного сисурити. Теперь мы знаем, почему Мартюха носил эту кофточку. Личный тело Сони хранитель. И он охранял тело Сони даже во время еды. И первое время Марти боялся даже просто прикоснуться к ней. Боялся или, может, даже стеснялся. Чуть позже Марти начал делать первые шаги и уже позволял себе полежать около своей принцессы. Лежал и смотрел на нее грустным взглядом, будто Соня — это главный смысл его рыжего существования. Спустя какое-то время Соня открыла глаза и увидела его. Ух, ёлы-полы, когда это я успела так крепко заснуть? Ты что вообще тут делаешь? Вечно ты подкрадываешься ко мне незаметно. Маньяк, что ли? А вот на этом видео я вообще ничего не понял. Марти вдруг увидел, как Соня спит. Просто спит себе на подушечке. Мартюха внезапно подскочил, и у него были такие глаза, будто Соня там в своем сне на шашлык его маринует. Он так смотрел в ее сторону, что это выглядело даже немного крипово. Потом он тихонько спрыгнул со стола на диван и пошел нюхать майонез. Вы что-нибудь поняли? Я ничего не понял. Лайк, кто тоже ничего не понял. Со временем Марти пошел еще дальше в своих подкатах и рискнул обнять спящую Соню. Правда, пока только хвостом. И то как бы случайно. Но хочу вам сказать, это очень рисковый шаг. Ведь за такие наглости Марти рискует остаться без своего пушистого рыжего веника и отправиться в нокаут под диван. Соня у нас девушка строгая, церемониться не будет. Однажды дома стало прохладно, и Соня залезла погреться под плед. Марти очень хотел погреться вместе с ней и всячески пытался тоже проскочить в ее шалаш. Он и так, и сяк, и все никак. Согревшись, Соня вскоре оставила свой уютный уголок и ушла, а Марти остался один. Он долго ходил по опустевшему пледу, а потом тоскливо лег туда, где только что лежала его любимая. Он лежал и смотрел грустными глазами на опустевшее место, представляя ее рядом. Следующим вечером Мартиросян рискнул подойти и лечь совсем близко, но Соня разозлилась и предупредительно схватила его за шею. Марти даже не стал сопротивляться. Соня держала так долго, что пришлось вмешаться. Соня? Сань, да пусть грызет, мне ж не жалко. Ее гнев прекрасен, как и она сама. Для меня большая честь быть раненым этой принцессой. И я буду с гордостью носить эти шрамы. А потом Тютюха осмелел и даже начал полноценно заигрывать со своей дамой. Еще довольно осторожно, боясь ее обидеть, но уже пытался делать шаги навстречу. На этом видео Марти цепляет Соню и текает. Настоящий гангстер. Что? Ах ты! На этом видео Соня спит на диване, а Марти не знает, как подкатить, хоть и очень хочет. Он долго выглядывал из-за дивана, думая, что Соня его не замечает. Вот балбесина рыжая. Потом Марти рискнул запрыгнуть на диван и пошел по нему гулять, будто он тут вообще не ради Сони. Ходил, нюхал все вокруг, но все время поглядывал в ее сторону. Потом жених подошел к одеялу и решил залезть под него, чтобы по-тихому подкатить. Но в итоге она, недолго думая, решила одной левой потушить все намерения влюбленного кавалера. Марти опять отхватил по щам и сидел хлопал глазами, будто провинившийся ученик в кабинете директора. А как он смотрел на нее после этого, будто еще пару минут назад готовый перевернуть ради нее весь мир, а теперь лишь тоскливо поглядывающий в ее сторону, наполненный осколками романтик.
Но Мартишка не сдается и чуть позже посвящает Соне свой кувырок. Оп, второй. Но Соня снова быстро тушит его намерения. Марти пробует еще раз, но Соня опять его не замечает. Да что ж я делаю не так? Дайте совет кто-нибудь. Мартюха не опускает руки и снова пробует обратить на себя внимание, но опять попадает в немилость. Да что ж такое? Кстати, обратите внимание, они здесь двигаются как роботы. Если что, это не видео зависает, это мои коты зависают. Марти снова получил в щи и быстро отвис. Он так хочет понравиться Соне, так смотрит на нее, но что-то каждый раз делает не так. Ляжу я под полкою в лыжи обутый. То ли лыжи не едут, то ли я неудачник. И вот Марти снова пытается, а вдруг сейчас повезет. Сань, ну что мне сделать? Ты посмотри на нее, какая деловая пижама. Подойти обнять? Да она меня опять на капусту покрошит. Буду летать как электровеник. Сань, закрой окно на всякий случай. Ну что мне сделать? Может пойти поесть для храбрости? Говорят, нельзя есть перед битвой. Сань, посмотри на меня последний раз. Прости, если что не так. Я пошел. Чё ты там крыльями своими машешь? Да это я, ну, так просто, комар тут. Правильно, и мух отгоняй. Сонь, постой, пожалуйста. Мне нужно тебе кое-что сказать. Сань, снимаешь? Не поняла? Ты мне собрался предложение делать? В любом случае, мой ответ нет. Да ну, какое предложение? Я просто хотел сказать, что ты... В общем, я долго думал. Мы могли бы... Я поперхнулся. Мы могли бы... Могли бы. Все, время вышло. Жуй памперс, мямля. Да постой ты, оп, подножка. Все, теперь точно не подходи ко мне больше. Да ладно, ну чё ты, давай поговорим. Сам с собой поговори, А я с тобой меня хочу- оставь в покое. Постой, у тебя там что-то торчит, дай уберу. Не трогай меня копытами своими Давай грязными. поговорим. И тебя вообще не должно волновать, что у меня там торчит. Постой. Сейчас сам торчать будешь из замочной скважины. Испытав все варианты, Марти выбирает тактику не замечать ее. Все, полный игнор, не существует. Он пробегал мимо Сони, и если раньше он мог подойти к ней и зацепить лапкой, то теперь проходит мимо, будто ее не существует. И на Соню это действительно произвело впечатление. Тот, который не отходил от нее ни на шаг, теперь проходит мимо и ведет себя равнодушно. Соня смотрела и не могла врубиться. А чё такое? Это что сейчас было? Меня типа нет здесь? Или где? Или этот рыжий чебурек сломался? Пс, Сань, ну как тебе? Видал ее глаза? Видал, как она ошалела? Я ж все правильно делаю, да? Марти специально вертел перед ней хвостом. На этом видео прям видно, как Марти изо всех сил сдерживает себя, чтобы не попросить у Сони обнимашки перед сном. Интересно, а что победит? Сила чувств или сила воли? Ну, сила воли в этот раз оказалась посильнее. А вот еще такая же история. Сань, я же все правильно делаю, да? А что подписчики говорят? Я молодец? Ох, как ему хочется хотя бы кончиком лапки дотронуться до нее. Но... Разлеглась тут. Ух, так и манит чертовка. Нет, рано пока. Еще не вечер. Разлеглась тут. Ух, чертовка. Я не поняла. Прищандус рыжий. Ты чё, обиделся? Игнор какой-то включил, не замечает меня. Кот изо всех сил пытается держать себя в руках, чтобы не нарушать тактику игнора, но иногда он своими действиями все же немного палится. Он будто не выдерживает и бежит к ней, но в последний момент мозг говорит ему: «Стой, доведи дело до конца».
Тютюха отчаянно запрыгивает на стол и продолжает смотреть ей прямо в глаза. Соня тоже видит этот влюбленный взгляд и ждет от него каких-то действий, но Тюха берет себя в лапы и просто ложится, будто он всего лишь хотел поваляться на столике. И вообще, при чем тут Соня? А потом начинает происходить что-то немыслимое. После таких Мартюхиных игноров Соня, кажись, не выдерживает и сама организовывает переговоры. Марти, что это вообще такое происходит? Что с тобой случилось? Сань, кажись, диван стирать пора. Я помогу, если что. Ты почему меня не замечаешь? А, Марти? Я для тебя теперь пустое место? Да хватит всю нюхать уже. Катя там готовит что-то вкусное. Так пахнет на весь дом. А вот диван уже не очень, да. Я по-хорошему поговорить хочу. Ты можешь мне ответить? Марти, давай поговорим. Молчишь? В жопе торчишь. Ой, рот не порви, зевалка рыжая. Так, ладно, пойду на кухню схожу. Кате помогу. Похоже на новый рецепт. Сань, повезло тебе с такой хозяюшкой. Нет, ты посмотри на него. Деловая колбаса. Перец фаршированный. Не получив должного результата от переговоров, Соня еще больше засуетилась и уже сама начала проявлять различные знаки внимания. На этом видео Соня поделилась с ним игрушкой, но Марти держится до последнего. Ты чё не играешь со мной, засранец рыжий? Я с ним игрушкой своей поделилась, а он... Давай, играй по-хорошему. Вот это сила воли у кота, вы тоже в шоке? А на этом видео уже Соня задевает Тютюху своим хвостом, типа случайно. Ты это видел? Она клеит мне, да? Ну клеит же, да, Сань? Санечка, скажи, да? Да, Сань? Соня продолжает соблазнять Рыжего, но тот хоть и поглядывает в ее сторону, но по-прежнему держит режим игнора. И вот однажды игнорюха не выдерживает и чуток выходит из образа. Соня на кресле выпендривалась перед Марти, тот сначала сдерживал себя как мог, но потом все же дает слабину и задевает ее лапой. И тут кот будто сам понял, что налажал. Блин, что я наделал? Я же сейчас... Надо бежать прочь. Как же я мог? Но уже вечером этот рыжий хитрюга сидел у Кати на руках и будто демонстративно показывал Соне, что она ему больше не нужна. Смотри, мол, у меня Катя есть, а ты упустила свой шанс. Ох уж этот рыжий шансонье. Мартюха, конечно, долго держался, но однажды его терпение лопается, и он из влюбленного стесняшки превращается в настойчивого самца. Он уже не церемонится, сразу обнимает и целует. Соня, естественно, в шоках и, как обычно, ставит подлеца на место. Он пробует снова и снова, и это удивляет даже нас. Ничего себе. Соня вообще в шоках. Что происходит? В следующий раз Марти уже уверенно показывает Соне свои намерения. Подошел, обнял и все. Ты моя, никому тебя не отдам. Я не Соня поняла. так растерялась, что даже забыла, что она вообще-то недотрога. Отпусти. Лежала и долго не сопротивлялась. Но потом пришла в себя и стала пытаться выбраться из этой рыжей паутины. Остынь, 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 остынь же. Я же типа мачо. Мачо. Карпачо. И вот так вот спустя годы Тютюрин многому научился и многое начал понимать. Не зря же он у нас такой умный котик. Он осознал, что во всем нужна золотая середина. Быть собой, проявлять смелость, но не лезть нагло к той, кто тебе нравится. Нужно быть веселым, заботливым и настоящим. И главное, не борзеть. И тогда сердце Сонечки точно начнет таять. Она будет отвечать взаимностью, проявлять интерес и даже, как на этом видео, вроде как будто немного целовать. Ну что я могу сказать? Будем и дальше наблюдать за этой парочкой. Ну а пока на сегодня все. Обязательно посмотрите прошлые серии с приколами, там очень много интересного. Зацените, что такого устроили наши питомцы, что рассмешили меня до слез. И не забудьте подписаться на канал, чтобы не пропустить следующую серию.